country, which I came from. And as you guys supposed to know that Egypt is in North Africa, and the north part of Africa and Jerusalem. Yeah, and I just want to say that there is a part in Asia, so between Africa and other parts of Asia. Сегодня, конечно, будет говорить о Египте, потому что это та страна, из которой он приехал. И если вы знаете, то Египет находится на севере Африки. And I think Egypt is a country for like 15,000 years or something since the pyramid stage. And the population right now is 85 million. Yeah. Египет — это страна с большой историей, она еще началась в древние времена. И сейчас население Египта — это 85 миллионов человек. And it's supposed to be the flag actually, it's funny. It wasn't the flag actually, it's a new one, but anyway. We have just made a revolution in like 9 months ago. I think everybody knows about it. And as you guys know that Egypt's famous about the tourism, because Egypt is a tourism country, because it's all of the ancient Egyptian stuff, like the pyramids, temples, whatever. Здесь вы видите парк с очень веселой птичкой в центре. Это не я сказала, он сказал. И это новый флаг. И сейчас в Египте идет революция. Уже 9 месяцев. Он надеется, что вы знаете про это. Вы знаете про революцию в Египте? Нет, я не угадала. И также он говорит о том, он спрашивает вас, знаете ли вы, что Египет — это популярная страна для туризма, потому что там очень много достопримечательностей, это фараон, пирамиды и древние цивилизации. Вы знаете про это? Да. Yes, я не могу. And actually, I think it's like 85% of the tourism in Egypt is from Russia. I don't actually know why. Он говорит о том, что, по его мнению, 80% потока туристов в Египет — это именно из России, но он не знает, почему, как это объяснить. And actually the culture is way different than the culture here in Russia, because Egypt is an Islamic country, everybody is a little bit religious, and it's not like Russia at all. And everything would be actually different. Like if you even went to Egypt, everything, the first thing you're going to get is a culture shock. May I translate? No. Of course you have to. И также он хотел бы сказать несколько слов о культуре своей страны. В Египте очень много мусульман, и первое, что вы почувствуете, когда приедете в Египет, это культурный шок, потому что все, что происходит в Египте, те традиции, по которым они живут, это совершенно противоположное тому, что мы привыкли видеть в России и по тем законам, которые мы живем здесь. And the native language actually in Egypt is Arabic. Arabic is a little bit different than any other language, because you write it from the right to left, from the right side to left, not like English or Russian or any other language from left to right. Mm-hmm. It's from right to left. Первое отличие — это арабский язык, потому что в Египте официальный язык — это арабский. И основная его особенность в том, что они пишут не слева направо, как мы это привыкли делать в России или как это есть в английском языке, а они пишут справа налево. И сейчас, Jasmine, I'm not translating you, I just make the idea. Я не перевожу его, я просто для вас говорю, это просто мы делали в Бухаресте, это было очень интересно. Может быть, мы попросим Карима в перерыве написать ваши имена на арабском языке, потому что это очень красиво. Да? I make it here, maybe after, in some break, you can write down. I can tell you how your name is like in Russian, that's what I'm talking about. Okay. And I think that's it. Oh yeah, but everybody in Egypt, not everybody, like
80% of the people can speak English perfectly because, as I told you, it's a tourist country. Mm-hmm. So people deal with tourists from everywhere in the world. Mm-hmm. And I think all the tourists can speak English, except the Russian one. Единственное, 90% населения говорит по-английски, потому что эта страна очень зависит от туризма, и очень много туристов приезжает в эту страну, и они говорят по-английски в очень многих сферах. И почему это английский? Потому что все люди в мире, даже не англоговорящие, говорят на английском, когда путешествуют, кроме русских. Русские не говорят по-английски, но это по-английски. Может быть, у вас есть какие-то вопросы про Калинин? Ну, о культуре, традициях, все что угодно. Сейчас вы можете спросить любой вопрос у человека, который живет в другой стране, говорит на другом языке, узнать что-то интересное. Я переведу. Давно у вас вопрос спросил? And I arrived to Moscow first on the 27th of September. Он с 27 сентября здесь, да, сначала мы отправлены на Балканский кризис. Дело в том, что когда мы ехали сюда, он по дороге нам рассказал очень смешную историю, как он столкнулся с российской действительностью. Он не мог забронировать электронные билеты из Москвы в Томск. Он мог купить только билеты, из Каира в Москву и обратно. Билеты стоили $200 в две стороны. И ему сказали, что когда ты приедешь в Москву, ты купишь билеты уже до Томска, как тебе это необходимо, в аэропорту. Когда он мне это сказал, я говорю, слушай, в день отлета билеты очень дорогие. Он говорит, да, я это узнал, когда прилетел в аэропорт. И он прилетел в аэропорт, и ему сказали, что на ближайшие три дня нет билетов, то есть он не может улететь. А в третий день он может улететь в одну сторону за $600. И он говорит, я не понял, как так, я прилетел из Москвы, из Каира и обратно, значит, за $200, а в Томск только в одну сторону билеты стоят 600. И ему не предоставили отель, и он, в общем, провел эти три ночи у человека, с которым он познакомился в самолете, когда они летели в Москву. В общем, то есть он получил все культурные шоки, которые только можно сделать. Еще какие-то вопросы? No questions? Okay.